Мэри Лэмп? Это кто? Он был вашим учеником. Английский класс. Правда? Что он сделал? Ничего, его сбила машина. Я репортер, работаю в газете. Ну, я его не помню. Я хочу выяснить, как он учился. Если не помню, значит нормально. Он хорошо учился? Это не для той школы. Они или бездельничают, или угрожают жизни. Он собирался в колледж? Это городской колледж. У них открытый прием. Если вы живете в городе и кончили школу, вас должны принять. Окей, а как он учился в классе? Способности, Послушайте, знания. мистер Фэллоу, Питер Феллоу, в классе 65 учеников. Тесты, домашняя работа, Ну ответы. что вы, в этой школе никто не отвечает уже лет 15 или 20. Правда? Да.